Вон, ребята, горит. седьмой приліт. Да, да. Так, Это... так, так. Це седьмой дрон зараз прилетів. 9 травня, четвер і чергова хороша атака по нафтопарбній галузі Російської Федерації. В цьому випадку, пан Романе, це є Кубань і село Юрівка. Потужні прильоти, як на відео кажуть, мінімум сім ударів. Там большая нефтебаза, через нее идет трафик дизеля для российской армии. Естественно, она является одним из таких приоритетных объектов для накладывания санкций Малюка или Буданова, в зависимости от принадлежности беспилотников. То есть, я думаю, в течение суток подтвердит или одна или другая спецслужба свою работу по этим, по этим объектам. Самые действенные санкции, именно вот такие это уже признают э, все мировые э, аналитические агентства. То есть самые действенные санкции ⁇ это прямое уничтожение российской углеводородной отрасли. Оно продолжается, как бы кому это не хотелось. Э, били, бьем, мы будем бить пока э, как минимум по треть, а то и половину э, углеводородки российской не отминусуем. Тогда только почувствуется... это на лінії бойового сипікасновіння росіянам не на чим буде просто їсти пан Романе. Також було влучання і на північ від України. Це Білгородська область нафтобаза горіла дуже потужно. І загалом, якщо говорити про цьому напрямку, інститут вивчення війни каже, що саме до Харкова Білгородська область ворог стягує війська і, нібито, перекинув якісь же танкові формування. Пане Романе, хотів би запитатися: наскільки це все серйозно? Наскільки реально під загрозою може бути харківський напрямок? Ну, наступать они могут и одним отделением, или одной ДРГ, кстати, они это и делают. Но для того, чтобы связать наши войска на этом направлении, это под 600 километров фронта дополнительного граница, если считать от Купенска там, до Черниговской области. То есть россиянам для того, чтобы даже просто в режиме охраны и обороны этих 600 километров, надо как минимум 100-150 тысячную группировку. А сейчас у них там всего лишь несколько десятков тысяч, и то вот они пытаются их растянуть. Переброска мех корпусов, мех танковых, в том числе соединений, пока идет как раз в рамках этого этой задачи оборонительной. То есть пытаются сформировать дополнительный участок фронта, который в принципе мы должны были еще формировать в прошлом году. Сейчас идет формирование с двух сторон. Это это с одной стороны правильно. Почему? Потому что 600 километров границы между Украиной и Россией были такой «проходи туда-сюда зоной». А это должна быть линия фронта, причем она должна была быть сформирована еще с 2014 года, как только россияне напали на Украину. Так, а у нас, получается, 600 километров фронта было, где-то там 400 километров фронта на Донбассе воевали, а 600 километров фронта ездили туда-сюда, кто хотел. То есть сейчас вот это формирование, оно проходит. Эта линия фронта будущие где-то лет на 10, пока Российская Федерация будет разваливаться, нам надо будет удерживать это направление. То есть нам надо, естественно, формировать со своей стороны. Ну, у нас там уже проводятся мероприятия оборонительные, то есть наступательных мы там не будем планировать, оборонительные мероприятия уже проводится фортификационное сооружение, возводится, то есть э, надо возвести, э, ну где-то на каждый километр по три ВОПа взводных опорных пунктов. И вот э, посчитайте, сколько это надо работы провести, естественно развернуть дополнительные силы, но опять же оборонительного уровня. Там уже все равно, что будет со стороны э, России разворачиваться, нам главное это подготовить э, оборонительные укрепления, проминировать. То есть примерно такую же линию Наева, не, не хочу говорить линию Суровикина, но по аналогии. То есть линию mm -hmm. Наева, которую он отстраивал в свое время еще на Донбассе, эти, эти 400 километров, вот еще 600 километров надо будет отстроить. Примерно у нас будет линия фронта с Россией лет на 10 кило, около 1000 километров, границы 1000 километров фронта. На это надо рассчитывать, надо видеть силы, средства, подготавливаться, выделять бюджеты. То есть это целый процесс, который сейчас в принципе запущен. Мы его слышим, по крайней мере, отголоски этого процесса. Россияне тоже со своей стороны понимают, что это у них дополнительная на ближайшее определенное время линия фронта. Они разворачивают пока на данный момент это еще оборонительные механизмы. Наступательные они могут быть тогда, когда они сосредоточат на каком-то одном участке фронта ну, группировку, ну, хотя бы от 100 тысяч россиян, от 100 тысяч террористов, но, опять же, эта группировка, это не для того, чтобы там напасть на Харьков, это просто нереально для, допустим, Харьковской атаки, им надо около полумиллиона армии, у них сейчас просто ее нет, вряд ли они ее вообще создадут еще дополнительную, так как у них даже сейчас на в линии боевого соприкосновения то, тоже людей не хватает. То есть, по большому счету, беспокоящие операции, которые россияне планируют в ближайшее время, они рассчитаны на связывание наших войск на этом участке фронта, чтобы мы не смогли усилить наши части на Восточном фронте. В принципе, логика военная в этом есть. Параман також ворог знову застосував безпілотні літальні апарати. Це шахеди 131, 136 летіло двадцять, у ніч на четвер збито 17. В основному вони пыталися Одессу достати, тобто відправились з Криму, Одесу. Одессу. Ну, Действительно, сейчас уже хорошо. Наші групи хорошо. Групи, тим как мінімум три безпілотника пройшло. выполнила свою боевую задачу. То есть по БПЛА у нас еще недостаточно. По, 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 по беспилотникам мы можем в принципе 100% достичь уничтожения, если будет достаточное количество вдоль линии фронта, вдоль линии берега рассредоточено мобильных групп. Но для этого надо их чуть ли не все собрать со всей Украины и, и растянуть по линии боевого соприкосновения, либо по Маршрутом движения самих безпілотників. Це вже задача противовоздушной оборони. Я думаю, будуть її решать. Цієї ночі не застосовував ворог ракет, лише шахеди. Але якщо говорити про ракети власне, російські, то пане Романе, британська розвідка каже, що росіяни модифікували ракету Х-101, начебто, вони обмежили її дальність, бо вона не потрібна для такої ударів в Україні, але зробили подвійну боєголовку. Ну там все, все намного проще, там небольшая модификация, там не изменена центровка ракеты, то есть они просто вытащили, допустим, 400 литров топлива, топливный бак уменьшили или один из них сняли и вместо него да, добавили взрывчатки где-то 300-400 килограмм, потому ракета не модифику, не, не не подверглась модификации как таковой. Да, она просто не может сейчас лететь на пять половиной тысяч километров, потому что топливо у них, допустим, на 2 две тысячи всего лишь есть, но это достаточно для того, чтобы перекрыть практически всю Украину при запуске с Каспийского моря. Поэтому вот вот на такое изменение конфигурации не пошли, но говорить об о том, что это модифицированная ракета, наверное, не стоит. А, боевая часть для чего увеличена? Для того, чтобы попытаться вскрыть те э, оборонительные э, объекты, которые мы возвели над э, системой э, энергораспределения. Они уже понимают, что они вскрыть эти бункера не могут полутонными за 450, ну, практически полутонной э, боевой частью этих ракет, потому пытаются их увеличить. Но ну, большинство ракет мы сбиваем, потому для нас это, в принципе, по понятная задача. То есть все равно, какая боевая часть, если ракета уничтожается, так она уничтожается. Зрозуміло, пан Романе, також Британія повідомила наступне, що вони видворять російського військового аташе своєї країни, а також позбавлять дипломатичного статусу деяких об'єктів нерухомості в себе. І відповідно про це заявив міністр внутрішніх справ Джеймс Клеверлі. Наскільки це серйозно? І наскільки це може дати якийсь поштовх іншим країнам зробити подібні кроки? во всем мире военные аташи это представители разведки. Все об этом знают, все этим пользуются. Почему? Потому что военные аташи прикрываются дипломатическим статусом неприкосновенности. И вот один из механизмов, как пресечь эту разведывательную деятельность тех взорвавшихся военных аташе, то есть разведчиков, это в чистом виде стопроцентных, это высылка именно этого э, товарища. Его ж не арестуют, у него дипломатический статус. Его высылают э, и пытаются, э, допустим, отминусовать э, те механизмы, которые использовались для разведдеятельности. Вот почему статусов лишаются, допустим, некоторые здания? Здания тоже считаются неприкосновенными, если у них есть статус принадлежности дипломатической миссии. Потому их сначала лишают статуса, а потом деактивируют. Скорее всего, там использовались некоторые механизмы для разведдеятельности. Потому это, в принципе, стандартная практика тогда, когда уж слишком нагло начинают действовать военные АТШ в качестве разведчиков. Я думаю, зеркально сейчас россияне также поступят и с британским военном атташе, просто это уже в дипломатии принято такие механизмы, если они не будут решены каким-то другим способом.